Привет, мои дорогие друзья, с вами Казда, ваш любимый творческий плей. И сегодня мы дождались. Сегодня Нубик будет играть в 3-ю главу Метели. В прошлой серии Нубик играл только в 2 главы Метели. Я сказал то, что в 3-ю главу он не будет играть. Но все-таки я добрался до этого. Он будет играть в 3-ю главу. Ну что ж, не будем медлить, начинаем. И я перепрощаюсь в Нуба. Ой, ну короче, что-то мне стало интересно, что в этой 3-й главе Юджин. Начало страшной истории. Какой истории? В связи со сложившимися обстоятельствами мне пришлось... Ой, я не хочу это город, слушать. в котором Можно я жил. пропустить? Опа. Так. Закрыто. О. Тумба. Есть у нас тумбочка. А я уже знаю для чего. Это было слишком легко. Так, ну не знаю. О, собачка. Ой! А какого черта ты лаешь? Вот черт, тетка идет. А это что за ящик? Нож. Нужно вернуться обратно в камеру. Ничего себе. Это что, я маньяка этого смогу? А может здесь что-нибудь перерезать? А, блин, он же идет. Сделай вид, что ничего не произошло. Я, кстати, посмотрел за рекламку, я получил вот эту вот маску психопата. Так, погоди-ка. А там-то это что не так сделал? Что-то здесь не так. Вроде все на месте. Конечно, все на месте. Я туда даже не ходил. Без видов там не было. А для чего мне ножик нужен? Что это? О, туда ножик подошел. Ключ. От чего? Здесь еще какой-то ящичек есть. Закрыто. Ну, может, это? Закрыто. Значит, это не тот ключ. К чего бы он еще подошел? Стоп, а это что такое? А почему здесь кирпич какой-то? Ой! Путь к спасению лежит в метре от будущего. Чего? Какого будущего? Чё за фигня? От чего этот ключ? А вот еще какая-то дверка. Закрыта. Может, от этого? Тоже закрыто. А от чего? Может, с этой дверки? А это что? Заперто. А может, на это? Открылся! В смысле? Какой-то... Что это? Ключка-ручка? От чего? Открыл! О, я, наверное, электричество сейчас выключу. О, да, назад. Сейчас дядька твой придет. Идет уже. Собаке говорит, заткнуться. Сам заткнись, идиот. Так, погоди-ка. Что-то здесь не Что так. может быть так? Вроде все на На, месте. пошел нафиг. Прям по собаке прошелся. Ни стыда, ни совесть. Гад. Бедная собачка. Хоть она меня из замок вытащила. Ладно, электричество, как я понял, сейчас я вырубил. О, да. А это что? Отличное место, чтобы спрятаться. Не знаю, для чего оно. Ну ладно. Так, тут пусто. Стол. О, он берется. А для чего стол нужен? Секундочку, там же у меня лампа была. Есть какой-то крестик есть. А может... Получилось. И что я теперь? Да, лампу собрал. А для чего лампочка тогда нужна? Хотя стойте, здесь же есть еще версия наверх. И это, как по всей видимости, чердак. Ну вот сюда, наверное, лампочка нужна. Да, угадал.
Так, теперь, значит... Все, включил. Ого. А это что? Вау, да это же трофей. Олень из будущего? Секундочку. Там же в той догадке было на... Что это? Отвертка? А для чего она? О, кажется, сообразил. Все, готово. Ага. Наверное, отключил где-то электричество. Кассета. О, ключ. От чего этот ключ? Свет, на всякий случай вырублю. И стульчик, наверное, тоже оставлю. Он, наверное, меня за него вырубит. Ладно, пойдемте. Ой. Может, от этой двери? О, да, подошел. Что это такое? Еще какая-то дверь. Старая дверь. И почему она старая? Свет включается. А зачем? Может, я что-то тогда подключил? Какой-то замок открылся? Не знаю. Так, приспела все. А что это за дырка вообще? 576. Может, нет, он именно пароль, как в голове, по-моему, Эмили. А это что за ящик? Сундук. И здесь как раз есть пароль. Ну давайте введем его. Блин, не забыл, какой пароль. Надо еще раз посмотреть. «576». Я дурачок. Так, хорошо. Так, 576. Ручка от топора. Не то. О, подошло. У меня теперь топор есть. А может, я тогда расхерачить тут дверь смогу? Так, это получается как-то... О, так. Ой, надо бежать. Свет выключу. Дверку. Свет. Там еще дверка. На. Все, обратно в камеру. А ну заткнись! Как же это жутко. Ага. Ну, здорово, дядька. Что ты теперь мне сделаешь, если я все закрыл? Туда ты что ли пошел? Или что? Ты где? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Что? Дырка на жопе у тебя? Ну, вроде все на месте. Ага, иди отсюда. Правильно, вот иди. Все, он ушел. Так. Я здесь на подсказочке кликнул. Надо, сказали, идти на чердак. Подсказка вроде вела куда-нибудь... А, вот сюда вот она вела. Хрупкая ваза. Ну как мне ее? Стоп, а у меня же топор сохранился. А ну-ка. Что за шум? Штопор? Зачем он мне? Ой, надо бежать. Дядька опять идет. Так, дверку надо закрыть. Назад. Ну, на всякий случай. Здесь тоже закроем. А ну заткнись! Опять идет. Давайте, пока он там будет что-то ходить, брать, я кликну по подсказочке. И проверю, что делать дальше, потому что у меня вообще недоумевается, что делать с этим штопором. Погоди. Так, я кликну по подсказочке. Так, и
мне сказали, надо идти к той двери, которую я выломал. Что там интересно? Так. Что? Подсказочка ведет сюда. Ой, фу, что это? А что в бочке? Металлическая рукоятка. А здесь что? Я так и не смотрел. Ключик. Красненький. Стоп, это же было что-то похожее. Же у Эмили. Только ключ был от чего-то другого. А может, в моем случае этот ключ это ящичка моего? Давайте проверим. Подошло! Кусачки точнее. Интересно, они для чего? Так, ну здесь я видел колодец. Может, давайте сейчас попробуем. О, получилось. Не повесится, что ли? Так, то есть, ну тут даже моя шея не пролезет. Что делать? Так, мне сейчас брат подсказал, что нужно сейчас взять швабру, включить свет и подойти к вот этому ящичку. Давайте кусачками проволоку, как я понимаю. Так, и что, открою? О! А не зря я мету взял. Что это? Ручка от ящичка. Блин, потом надо мыслить, что здесь. Быстро выключаем все. Все. Дядька идет уже. Так, у меня в инвентаре ручка, ящик. Так, Подумочка погоди-ка. и... Что-то здесь не так. Так, что... Подождите-ка, это же метла. Куда делась метла? Ой, нет, стой! Как тебя? Метлой! Ай! Он меня сбивает! Ау! Ай! Ой! Ой! Я надеюсь, я не проиграл? Нет, я живой. Фух. А сколько у меня попыток? Так же 3? Так, надо по подсказочке посмотреть, от чего эта ручка. Ага. Понял. Мне, короче, брат сейчас будет все подсказывать. У меня интернет закончился. Так, это получилось. Вот. Так. Он мне сказал это закрыть, это сюда. О, здесь какая-то записка. Ну ладно, сначала выдвинем, потом прочитаем. И вот так вот. Опа. Какой-то ключик. А что за запиской было? Сидел у берега один рыбак. Он взял поклевки целый час, как вдруг стянулись тучи в небе. Погас огонь у костра из-за дождя. Исчезли звезды, остался месяц. Грустный взгляд у рыбака. Что-то за стихотворение. Ну ладно, оставлю как было. И пойду. Так, от чего этот ключик, интересно? Брат, от чего этот ключ? Брат крикнул его из соседней комнаты, то что это ключ из чемодана. Секундочку, я же на чердаке видел чемодан. Так. Чемодан. Вот он, чемодан. Новогоднее что-то. Магнитик. А для чего магнит? Так. Точно, там же вроде бы петелька маленькая была. Может, она для магнита? Может... Ой, собачка чуть не гавкнула. Подошло, отлично. Может, что-то в колодце есть? Да. Качество, ключ. Секундочку, здесь же были болтики. Так, отодвигаем, и мы получаем... Ой, куда? Смазка? А для чего? Брат, подскажи, от чего смазка? Да не смазка для того, что ты подумал. Смазка для... метель, точнее. Брат сейчас посмеялся, то сказал то, что это смазка от клетки вот этой.
Немного похоже на ту клетку, там, где я сидел в главе Ауна. Ой, упала. И здесь веревка. А для чего веревка нужна? Интересно. Так, теперь как-то кто-то закрыла, мало ли что ей надо сделать. Так, а я здесь еще что-то видел. И... Побег! Я сейчас спросил у брата, что делать. Короче, сейчас надо выдавить маньяка, спрятаться в той, когда он побежит до чердака. Чердак надо вот здесь связать. И он сказал, что из-за того, что я активировал, что я взял отвертку и активировал ей этот, как его там, забыл, генератор, у меня будет секретная концовка. Я спашу какую-то... Спашу, блин. Не умею выговаривать, где чего. Спасу Анжелу какую-то. Ну ладно, давайте вызовем. Ай-яй-яй-яй! А, какого черта ты Ой, лаешь? прятаться надо! Давай-ка давайте закроем еще ему. Так. Так, все, брат сказал вот так вот в упор подойти. Все, надо ожидать. Все, маньяк сейчас уже придет. А ну заткнись! Надо запереть его, когда он поднимется на чердак. Хорошо, Юджин. Все, он понял, что я сбежал. Решил поиграть в прятки? Да, прятки с маньяком. Давай. Спасибо. Мне Юджин подсказывает, ребят, представляете? Так, связываем его. Брат, я сказал вот так вот идти. Папа. Не открою ничего. Отпусти. И вон там дверь, та самая. Мне брат сказал к ней идти. И там будет что-то типа секретной концовки. Отпустила. Отлично. Так, дверка это не закрывается, а здесь? Скорее закрой дверь на засов, пока он не пришел, да и сразу вызывай. Хорошо. Здесь что, быстро? Лиз, включить. Поможешь мне выбраться? Конечно, вот отмычка. Бежим скорее! Бежим. Ничего себе, здесь она все уже сделала. Ага! Уже. Он пока там поднимется. Я хочу посмотреть. Это же наша глава с вами. Только здесь метро в другом месте. Здесь все другое. Чуть-чуть. Прям чуть-чуть, прям, реально. Ладно, надо сбежать отсюда. Так, Анжела, побегай. Все. Прощай, маньяк. Почему такой низкий? Это что, гад, тебя током бил? А ну стоять! Конечно, ага, сейчас прям будем стоять на одном месте. Ах ты! Да, ах, я! Пошел нафиг, маньяк! Дядька вонючий. Я что-то вообще не понял. Вот, сюда вот надо. Мне всегда было интересно, что здесь. Да, Кристо? Но через черты я вижу просто. Анжела уже раз сбежала. Не хочет здесь больше находиться. Но мне интересно. Кто там? К сожалению, не могу посмотреть. Ладно, выходим, Анжела. Бежим отсюда. Да, отлично, я сбежала от маньяка. Ну что, ребят, понравился видос, как Нубик сбежала от Юджина, от маньяка за Юджина? Скорее всего, когда выйдет 4 глава с Адели, я сначала ее засниму, а потом так называемый Нубик я будет играть в эту главу. Да, кстати, вот секретное описание уровня. Прятки в подвале маньяка. Ну что ж, а с вами был, вы уже знаете кто.